И всем хай, с вами Dark Вангай. И сегодня мы поиграем в Eden The Game. Да. The Game здесь вообще ни при чем. Ну, зачем ставили в название этой игры, The Game. Короче, у меня поменялось название канала, потому что вот этот канал, он единственный на ютубе с таким названием. А если начать все сначала? Ну. Постройте лагерь поселения. Подождите. О, пасть. Молоточек. Куда его поставить? Вот сюда. Верно. У меня, кстати, новое интро. Да. Все. Окей. Вода. Нам нужна вода и много. И что делать? Чтобы освободить место под лагерь, нужно расчистить. Очистить. Смотреть видео. Так, не буду вас задерживать и открою. Рекламка была очень долгая. Наконец-то. Теперь второй. Кто чего? Я его не могу никак. Что нужно? У меня 5 таких штук. Хорошо. Он несет. Как несет? Точенный. Что? Черви, вот. Все, родник. Хорошо. 10 секунд. Готово. Нажмите отправить. 5 за ресурсами. Конечно. Давай. Быстрей.
Ну уж. Вы так долго будете? Угу. Окей. Да, запрос. Потом древесина. Дерево порубать там. Подумаешь. Деревья. Это лес. Рубать. Чё? Дерево. Рубать. Быстренько. Нет. Я не хочу лес. 5 штук. А ну-ка, сейчас я вернусь на секунду. Так, я вернулся. И... Ускоряйся. Сейчас вернусь. Закончился видосик. Так. Щит. Взять. Ура. Так. Сколько? Место сбора. Окей. А где-то да. Ну ладно. Топор, вода. Править 5 поселенцев. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Прикольная игра, я вам скажу. Мне надо такой классный. Вообще. Давайте. Туалет. Древесина 2. 2. Быстрее неси. Все, спасибо. Неблагодарные. Место сбора стало центром растущего лагеря. Вообще. Пишите в комментариях, кстати, что мне лучше снимать. Мама мия. Ну, окей, давайте. Что здесь можно построить? Улучшить. Вместимость. Угу. Улучшить. Забрать. Что у нас здесь? Мы проголодались. Кто-нибудь может приготовить нам на кухне? Что это надо сделать? Мастерская. Нет. Я не могу ничего приготовить. Я не знаю как. Нет. А как-то им что-то приготовить? Им же нужно что-то приготовить. Нет. Так. Это мастерская. О! Зеленые ветви. А как-то? Склад. Черви. Ну окей.
Я не знаю, как это сделать. Давайте следующее. Чё? Нужно вот что сделать. Вперед в мастерскую. И что мне там сделать? Дрова. Спасибо. Это же... Это склад. А где мастерская? Вряд ли я когда-то здесь определюсь. А где мастерская? А, вот. Вот же она. А я и не знаю, как есть. Не знал. Понял. Наконец-то. Да. Заходим в мастерскую. Окей. Мангал. Одну минутку. Можно подождать. Так, что у нас здесь? Устроить. Так, значит, давайте отправим поселенцев наших на воду. Одна минута, 0 секунд. Пятерка. Одна минутка. Давайте. И вот на деревья. Как их? Да. Нажимаем на топорик и отправляем. Вот. Сейчас наберут они воду. Тогда уже. Собачка. А я могу, что будет, если я на нее нажму? Или ничего не будет? Готово-то? Подготовление завершено. Давайте. Там нужно. Нужна древесина. Понятно. Сейчас все сделаем. Сейчас все сделаем. Давайте, быстрее. 3, 2, 1. Все. Быстрее несите. Там уже готово. Нет. Угу. Мангал. Что у нас здесь? Мангал. Вода, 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 вода. Давайте быстрее воду. Воду. Так, все, у нас есть, короче, вода. Ванну нужно собирать. Так, одна минутка. Плюс 5, плюс 5, плюс 5, плюс 5 поселенцев. Ждем. Так, а сейчас я зайду в мастерскую и что-то сделаю. Острый топор. Требуется уровень. Бортовой канат. Ну да, по сути нам деревья. Стол потом сделаем. Значит, вот здесь. Теперь вот это на кухню. Суп, стол, дрова, древесина, грибной суп. Грибной суп. Давайте быстрее, быстрее. 1, 20, 19, 18, 17. Давайте аналитика, музыка, создатели. Окей.
Ну, так долго будет. 3. Забирать. Ой. Быстрее неси. И знаете, мы как будто бог, который на них смотрит, а они несут. Ну, короче, давайте продолжим в следующей серии. А с вами был Fire. Ой, а с вами был Дарангай. Всем удачи, всем бай-бай!